Друзья, привет! Это новое видео, и для этого видео я специально топил этот камин в течение 4 часов для того, чтобы показать некоторые моменты, которые будут очень полезны тем, кто строит баню, допустим, или хочет сделать камин. Строил я этот камин 2 года назад, устанавливал. И тогда о мерах противопожарной безопасности я знал мало. Сейчас бы я, конечно, так не делал, но тем не менее 2 года он проработал. Я покажу, расскажу тонкости, расскажу подводные камни и моменты, которые стоит учесть. Во-первых, пьедестал я сделал такой. Взял обычный блок, из которых газосиликатные, из которых гаражи собирают, там обклеил плиточкой, на плиточный клей взял, видите, сколько пыли, даже не подготовился, не стер пыль. Установил на лист гипсокартона, был у меня, и на него вот такой вот плиточки тоже на тык-тык-тык-тык понаделал. Ох, сколько тут пыли. Все, поставил камин. Обязательно делайте приточку. Приточка сделана под камином. Это обычная труба, как видите, 50-ка. Она выходит на улицу. С улицы идет под камином, идет прямо вот сюда. Если этой трубы не будет, все ваш кислород, который есть в этом помещении, он просто будет уходить в печку и на улицу. Вот так не делайте. Обязательно делайте приточку. Следующий момент, что следует учесть. Как вы видите, у меня голая стена, да? Все, я ничем не обшивал, хотя сейчас бы я обшил бы минеритом. Такой вот материал есть шикарный, причем 2 слоями минерита обшил бы. Но 2 года назад я так не делал. И вот смотрите. Никакой пожаробезопасности. Вот где-то у меня до конька 1,5 метра, да, вот отсюда. Ну тут нормально, как бы руку держать можно. Идет у меня еще труба, да, но она так вот, тепленькая, вот я держусь, она просто тепленькая, градусов 40 может, приятная теплость. В нем идет освещение в дом к счетчику. Так тоже я бы сейчас уже не делал прямо над этим. Видите, лист гипсокартона обычный тогда еще я клал. В принципе, 4 часа топлю, а оно, даже может еле-еле теплое, но все равно так бы я не делал сейчас уже. Все это я бы уже обшивал плитами флама, минеритом. Дальше, как у меня идет, тем, кому интересно, как делать разводку труб, идет обычная нержавейка, никакого сэндвича. Идет, вот он у меня, шибер открывает, закрывает. Вот эти вот дела, 1, 2, там 3, 4, это кронштейн, который с обратной стороны держит трубы. Сейчас выйдем, я покажу, и плюс там еще залезем на крышу, покажу, как там крепление сделано. Очень интересно, долго думал. Так что давайте пройдем сейчас. Тут понятно, да? Пьедестальчик, дровишки, задвижки, все это так вот, рабочий вариант, нормально. Я вышел на улицу, и так вы видите, с обратной стороны отверстие, видите, это вот труба под камином, которая идет подача воздуха в камин. Вон она врезана. Дальше идет самодельный кронштейн, я вам покажу, как сделан он. В принципе, ничего сложного, сам придумал, сделали. Очень важный момент, который большинство и всех упускают. Видите, прикручен медный провод. И спускается он. И он идет
в землю закопан. Это заземление. Обязательно стоит делать заземление. Если вы думаете, что вам не надо, вы ошибаетесь. Вот. Дальше специальная заглушка с отверстием для выхода конденсата с труб. Конденсат падает, и немало. Если вы думаете, что вам это не надо, это надо вам. Дальше идет 5 труб, 5 метров, насколько я помню, у меня. Следующий тонкий момент, который я бы обязательно бы исправил. Видите, какая последнее колено наклонено от ветра. Вот. Все почему? Потому что не делались распорки. 3 распорки делаются, чтобы трубу не качало никуда. Я ее даже не закручивал на саморезы, просто герметиком жаростойким обкрутил, засадил и все. Так сейчас бы я, конечно, не делал, но тем не менее, что есть, то есть. 2 года прослужило. Я хочу подняться сейчас на крышу и показать вам вот это вот, так сказать, противопожарные меры, которые я 2 года назад делал. Сейчас бы я, конечно, так не делал, это смех. Самому даже интересно залезть, потрогать трубу, посмотреть, как что там на горячую. Все-таки 4 часа топится котел. Вот. Ну, сейчас попробуем залезть. Итак, друзья, я уже на крыше. Сегодня очень-очень ветрено, сдувает с крыши. Если будет помехи в звуке, прошу заранее извинить. Но, тем не менее, постараюсь объяснить, что я придумал, как крепить трубу к коньку. Видите, кронштейн идет, да? Вот эта ткань, вот, это несгораемая ткань. Я уже забыл, как она называется. Стекловолокно, по-моему, да. Вот, в несколько слоев обручено. Дальше, вот деревянная первая конструкция, которая ближе всего находится к трубе. Она обрезана. Видите, она не доходит до сюда. Тут тоже она обрезана. Вот. Дальше, сейчас покажу вот так вот. Набита специальная, тогда еще 2 года назад была такая вот защита, не горючая, и вот она полностью набита от границы. И вот сюда она заходит. Дальше сделали мне по заказу вот такую штуку. Это 4 толщина. Вот в форме конька сделана. Потом идет пластина, да, и к пластине сделан хомут, который держит трубу. Вот. Теперь хочу потрогать колено. Вот после 4 часов, как оно топится. Вы знаете, еле теплое. Я ожидал, что будет не дотронуться до него, поэтому я переживал сильно. Еле-еле теплое. Может, что сегодня сильно день такой, знаете, ветреный, и оно отводит много тепла. Нет, вообще хорошо даже. Видите, как безграмотно все это делалось. Герметик весь от воды вылетел, никакого крепежа нету. Вот, ну, что делать? Ошибки молодости, как говорят. Но, тем не менее, вот такая система, она полностью рабочая. Если кто-то ломает голову и думает, как сделать, вот вам готовый вариант. Это просто ржавчина. Отсюда потекла. Это ничего, нет температуры, как я вижу. Вот. Так что вот там вот все хорошо в плане противопожарности. Вот. Сейчас я попробую выпрямить таки это последнее колено. Вот. Ну и на этом все. Дальше будет интересный обзор бани. Вот той бани. Очень много нового я вам расскажу, что еще не рассказывал. Так что обо всем по порядку.